Вау, Шатик, ты что делаешь? А вот Привет. это такое приспособление делают. Это что такое? Ну, вчера, когда готовили здесь, Кушать, да. ветер Ага. задувал все время. А, точно, точно. Я сегодня решил вот с алюминия, Молодец. алюминиевую вот такую сделать. Здесь будет только открыто, вот здесь тоже закрою и все. И не будет И не задувать. будет задувать. Ничего себе, посмотрите, какой красавчик. Сделал ты классно. Ты его покрасишь, наверное, да? Да, купить надо такую краску. У меня нету. Надо где-то найти. Сейчас все будут спрашивать, откуда такой новый у вас. Новую, Новая горелка газовая. такую горелку можно вам от Sony тоже купить. Но только без вот этого. Без вот этого. Я это сам уже приделал. Вот это круто. Эх, у нас тут ветер, когда гуляет, на самом деле постоянно еще сдувает. ничего, а вот под вечер ветер. Но я Да. решил это закрыть. Молодец, красавчик. Точно Всё? красавчик, да. Супер. Ты потом поедешь за краской, наверное, Да. Я должен сделать теперь, а потом покрасить, что это. да? Угу. Жан, а тебе нельзя такую краску лакированную, чтобы как бы с лаком была? Есть же такая, видишь, это такая не без Матовая. лака. Да, она Ну это я купил, это знаешь для чего было? Было для этого, типа для глушителя, там, для машины, да? А, А можно такой посмотреть, и который с лаком, да, который блестит. вот купи такую. Это надо где-то в этих смотреть. В автотайле, где машинные запчасти продают. Ага. Ну, посмотри. Там у них там эти есть такие. Что еще сегодня будешь делать? Да. Сегодня, Да. не знаю, вот, нахожу себе работу потихоньку. Потихоньку. Думаю, сегодня стал, думаю, что буду делать? А, надо это сделать. Давай. Начал. Угу. Сейчас здесь просверлю. Видите, у нас сегодня сосед косит, поэтому у нас так Он видит, что я начал это. слышно плохо. Покажи это снова, что это такое. Бремсрайнигунг. Ну, есть везде, сейчас в Союзе тоже пользуются этим. А как по-русски тормозная Это нет. очиститель, что ли? Я вот этим Бремсрайнигунг, Да. я здесь наждачкой зачистил, А, снял все масло. он, короче, закрыл. Ну, вы это уже видели, да? У нас сейчас сосед косит, видите? Поэтому плохо слышно. Дождик пошел, да? И дождик пошел. Вот. Тебе Вообще- надо туда поставить и там Вообще-то делать. сегодня обещали Солнце. солнце. Давай, заезжай. Вот, Диан, поставь его, накрой чем-нибудь. Да, серьезно? Я На- все испоганю. Что испоганишь? Все твои планы. Ну, если ты полностью целлофаном накроешь, не пойдет? Ну, Целлофан только надо. принеси целлофан, накрой. Я ее зачистил. Вот такой вот. Наждачная бумага На 180. Мелкая. Зачистил ее. Мгм. И вот у меня еще вот такой есть. Совсем мелкая. А это Я какой тоже. размер? А здесь Это надо- который я ногти делаю. Нет, это совсем еще меньше. Еще меньше. окей. Теперь все обклеил. Мгм. Вчера вот эту сделал. Да. А то, когда открыто, ветер задувает, Мгм. сильный когда ветер, и газ тухнет. Хорошо. Особенно, когда на малый ход ставишь, он быстро тухнет. Мгм. Но я решил это закрыть, чтобы не задувало. Молодец. А вот Хорошая такой у меня есть идея. Это двух чё? температур лак. Это, правда, для машины. Ну, А до этого чем ты делал? Ты же чем-то Тоже? его брызгал.
Это Покажи Брэмс. это, да. Он Тоже чем-то для его машины. брызгал. Покажи. Он все, машинные вещи, все Все, сюда делает. что идет на машину, идет. Это по-русски называется бремсрайнигер, по-русски называется очиститель бремсы как? Вот Тормозов. новые ты колодки ставишь, это Тормозов. тормозные Очиститель. диски, да? Да, для На них тормозных. масло. Надо этим побрызгать, и она масло снимает. Да, ну очиститель от масла. Да. Тормозных колодок, короче, да? Что Очиститель такое? от масла. Да. Кто мужчины, те поймут. Ох, так. С третьей попытки. Ну все, поехали. Поехали. И у меня будет такая полноценная плита. Круто. О, Подожди, это дай. классно получается. Смотри. Смотрите, как шикардосненько выходит. О, Ай, блестит прям. О. Ты его купил? За сколько купил, Диан? я не помню, 2 с чем-то, 2,49 стоил. 2,49. Не то в Лидле, не то в норме. Ага. По краям тоже не забудь. Здесь вот. И крышку тоже им покрасишь. Жена у меня, я плохо вижу, она мне подсказывает, куда правильно. Мне оператор нужен. Чтобы мне... Ты смотри, вот здесь края тоже, да, делай? Да-да. Тут тоже все. О, Все как сделаем. классно. Шикарненько. Прям вообще кайфончик. Как новый стал? Да. Я вот думаю, может, эту тоже так покрасить? Кого? Нет, ту не надо, Диана, потому что если хлеб будем печи на нем, А, ты же хотел лаваш попробовать на. да, да. Если не пойдет, то мы его покрасим тоже. У нас проблем Прям нет. новенький. Как классно, климка. Вообще сказка, посмотрите. Кто как скажет, было. что не новый? Красавчик, красавчик, прямо не могу. Все. Муж мой. Там с этой стороны тоже сильно. Я все сделаю сейчас. Края. Все. Как новенький рублик. Это я тоже покрашу сейчас. Это тоже сейчас покрасим, а то он матовый. А я хочу блестящий, чтобы Блестящий блестящий был. хочет Все, найти. у нас лето кончилось полностью. Начинается осень. Зима. Очей очарование. А что, тоже хорошая пора. Да, хочу уже осень, хочу уже печку нашу, каминчик, дровишки из лесу вестимо. Дрова мы заготовили. Сегодня у нас Изабель будет собирать помидорчики, урожайчик наш. Наверное, последний в этом году. Мой райганчик еще стоит. Видите, папа то, что принес. Буду его уже засушивать. Клим прям сегодня художник. Должен один секрет открыть. Моя жена очень хорошо рисует. У нее столько картин там. Что правда, ты докладываешь карандашом ты все? рисовала Да, всё, да? да. А я ей говорю, выстави, она не хочет выставлять. Не знаю почему. Не докладывай все. Так, ладно, как не так? Не ладно? надо все рассказывать. Все наши тайны Таланты нужно раскрывать. мадридского двора. Ты будешь... Правда, я уже один раз красил. Да, ну эта краска нехорошая была. Может, тебе лакировщиком устроиться работать? Классно Да, лакируешь. знаешь, зачем? Лакировщика. Как говорил этот Класс Газ Кирогаз.
Смотри, дождик пошел, а надо же. Ну, не говори. Вот такая у меня теперь крутая плита будет. Видите? Красавчик, Линка. Все, уже не пристает. А сейчас уже можно будет обжаривать на нем, жарить? Да? Все можно. Красава. Молодец. Уже все можно жарить. Правда, немножко будет вперед дымок. Ну, потом через 5 минут все уже будет нормально. Ну, все. Классненько. И это красава закончилась. Диан, мне кажется, здесь надо еще один раз сделать. Как-то он немножко... Посмотри, как будто пятна, да? Да. Сейчас мы сделаем. Вот так, да, иди по этому. Угу. И там со всех сторон тоже немножко. Сейчас сделаем. И здесь тоже нету. Вот тут как будто бы... Как будто проваливается, что ли, Да. краска. Будет как в лучших домах Парижа и Лондона. Лондона и Парижа. Да-да. Молодец. Всё? Супер. Супер. Хорошая вещь, Да. между прочим. Ну-ка, давай покажем людям. Это Я для- потом оставлю ссылку, где можно Где? купить. Потому что это мы давно купили. Сейчас таких, наверное, нет уже. Это, когда ты купил это? В прошлом году, да? Да, Или когда? не помню я уже. Он не помнит. Но я оставлю ссылку, где Я когда можно покупаю, купить. я ставлю в гараже, потом ищу. Потом еще что-то ищу, другой я нахожу, То. который не нужен. Вчера я поехал, хотел купить такой баллончик, Да. но не нашел подходящий, все мат были. М, В гараж зашел, что-то искал, и смотрю, стоит у меня баллончик. Видишь? Потому что как же. Пригодилось в хозяйстве. Молодец. На полчаса пускай сохнет хорошенько, а потом будем... Можно уже готовить, наверное. Потом все, будем ждать, пока высохнет. Здравствуйте, девочки. Это наша тандур и это портулак. По-немецки, да. С нашего огорода, он у нас в огороде рос. Я его только что бланшировала. Такой он классный. Прям. Дрессинг. Сейчас мы его дрессиком польем. И будет он у нас шикарненький. Ой, здесь где-то что-то я нашла. Травка. Все равно травка. Какая разница? Глаза без очков уже не глаза. Сейчас попробую. Мама сейчас еще салат один сделает. Мы будем сейчас кушать скоро. Она сейчас такой томат моцарелла. Такой салатик сделает. Помидор. И помидорчики. Очень вкусно. Да, будет очень вкусно. Сейчас помидорчики порежем, побросаем и будем кушать. Порченые. Сейчас салат готово. Мама... Можешь уже нести воду. Да. И еще джабата. Давай, смотри. Ой. Осторожно. Подожди, не надо куда положить. Куда положить? Достали и на что Вау. ложить. Ну да, так выглядит. Очень красиво. Так, Надо, чтобы он остыл немножко. еще другое. Да. Осторожно, А пожалуйста. где моя перчатка? Вот. Как Климка кушает. Хлеб бесподобный всегда. Не даем остынуть хлебу, кушаем прямо в горячем виде.
Прикольно, да. помакаю. Сейчас и будем кушать. Оса летает. У меня тарелка полная, я, видите, туда лезу, потому что там весь самый вкусный этот соус. А как портулак понравился? Хлеб это хорошо. Наша папа не любит как портулак. Да? Или тебе нравится? Кушай ты. Он не Мне любит. очень нравится. Я вообще не травяной человек. Мгм. Ты не Я трогай. Папа у мясной. нас не кролик. Он сегодня без мяса. У нас сегодня безмясной день. Сегодня меня на диету посадили. Сказали, вот Тоже свежий нехорошо, каждый помидор. Да. раз. Тебе что бабуля говорила? Не каждый день мясо кушать надо. Правильно. М. Посмотрите, какой у него кусок хлеба. Классный, свеженький такой. Бесподобный хлеб, да? Нехорошо каждый день мясо кушать. Что Да если- еще кофе мое. Нехорошо каждый день мясо кушать. Damit unterstützt man die, wie heißt es, Да, мы все den мясо. Klimawandel. Мгм. Нельзя, нехорошо просто каждый день, потому что наше, wie heißt das, Klimawandel? Климат. Ja, auf Russisch. Изменение климатических условий. Unterstützt man. Мы не будем их поддерживать.